В смысле уладится? Увольнение, сокращение, падение дохода. Отключается все, к чему ты привык. Ну не будь как Шарик, признай реальность. Тик-тик-тик-тик. Сейчас время новых 90-х. Стартапьте, начинайте. Ты пользуй лун, чтобы не загореться заживо в этом аду. И снова здравствуйте. Добрый день опять говорить не буду, потому что опять много не очень хороших новостей. Но я здесь не для того, чтобы рассказать вам эти новости, вы же их читаете, вы же зависаете постоянно в этих лентах. Я здесь для того, чтобы вы могли выжить в эти непростые времена. Я хочу поменять ориентацию канала сейчас, в эти времена, чтобы он стал для тебя антикризисным таким устройством, источником, где бы ты находил камертон своего внутреннего состояния, да, и конкретные лайфхаки и алгоритмы поведения в этих турбулентных условиях. Я хотел бы начать этот выпуск с самых никудышных, отвратительных, плохих стратегий в такие вот времена. Самые отвратительные стратегии — это вот не замечать ничего. Такой говорит: все будет хорошо, все уладится. В смысле уладится? Вы что, не понимаете, что инфраструктура, она трещит по швам? Я вот заказал продукты, товары, они в Гамбурге, во всех зарубежных портах стоят, я не могу их привезти, я не могу запустить заводы, которые начаты 18 месяцев назад, я не могу их запустить. Мы остановили уже стройку этих заводов, соответственно, 500 человек, которые бы могли получить работу на этих заводах, не получат эту работу, мы не будем набирать этих людей. И это только вот конкретный сюжет, конкретный случай. А таких сюжетов сейчас очень много, поэтому ситуация очень напряженная. Сейчас большое перестроение. 98-й год многие не помнят, не знают, а я там был. Я все это видел. Цепочки. Когда схлопываются инфраструктуры, то потихонечку отключается все, к чему ты привык. Говорю я вам это все не для того, чтобы напугать вас, а для того, чтобы заставить вас действовать, дать вам стимулы действовать. И этот канал я сейчас буду ориентировать именно для того, чтобы помочь вот тебе лично и твоим близким, твоей семье, чтобы ты начал действовать, подготавливаться заранее, а не ждать, когда через 2 месяца будут увольнения, сокращения, падение доходов и так далее. Не надо ждать. А то будете как Шарик. Ну, Шарик, который там все убегают куда-то, бегут, он говорит: а у меня перспективы, я остаюсь. Потому что он услышал, что хозяин говорил, что будем скоро сосать у Шарика. Вот Шарик видел, что это перспектива. Ребята, Шарик просто не признавал реальность. Ну не будь как Шарик, признай реальность. Вторая опасная стратегия — это подходить с устаревшими мерками к текущей реальности. Например, ты все продолжаешь держаться за ту профессию, которой больше не будет. А ты все пытаешься за нее держаться, бабки в это вкладываешь, да, время свое тратишь и не подготавливаешься к другому, да, вот ты готовишься к своей смерти. Например, блогеры. У кого-то был канал, монетизация и так далее, там, контент, все такое. Ну сейчас YouTube отключил монетизацию, все. Рекламу не дают корпораты, это, кстати, потому что там свои там вопросы, и все. Где источники дохода-то у блогеров? Ну типа ждем, потому что сейчас включат. Слушайте, красные директора в 90-е, когда мы значит, строили заводы, реконструировали, тоже нам говорили: чего вы суетитесь? Сейчас вот госплан придет, Советский Союз, опять нам разнарядку. Мы такие на них смотрели, говорим: что, дебилы, что ли? Что, просто придурки, что ли? А они такие: это вы придурки. Я не знаю, но жизнь-то расставила все на свои места, статистика такая. Поэтому самое время отключить трату вашего энергии, там, ваших денег, вашего всего, вашего «я» на то, чего больше нет. Признать эту реальность, да, и подготовить себя к другому. Вот самое время. И очень никудышная стратегия — сидеть и ждать. А время-то идет, часики-то тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Третья никудышная стратегия — дергаться в эти времена и начать что-то продавать. Слушай, где-то услышал, что квартиры подешевеют, пошел продавать квартиру. Где-то услышал, что что-то подорожает, телевизоры, пошел телевизоры покупать. Продавать, покупать, дергаться и так далее. Ребята, это никудышная стратегия — дергаться. Вы на каждом движении от вас отрезает кусок от жопы, вы представляете? А туда побежал, половину жопы отрезали, туда побежал, вторую половину отрезали. Все, вы остаетесь без жопы.
Поэтому не дергайтесь. Правило такое в кризис: не дергайтесь. Четвертое. Плохая стратегия, которая в кризисные времена приводит людей в ад. Это пытаться нажиться на бедах других людей. Сейчас огромное количество жулья, варья, каких-то мошенников, которые вот расшатывают людей и стригут купоны. Не надо слушать других, которые говорят: наживайтесь на ошибках других и еще усиливайте их ошибки, да, чтобы нажиться еще больше. Это очень, очень опасно, и это не миросообразно. Во время чумы всегда полно мародеров. Не присоединяйся к ним. Я хочу, чтобы вы себе сейчас очень четко уяснили: многие люди потеряют работу. Многие люди опять, как во времена ковида, потеряют в доходах. Многие рабочие места не будут созданы. Я вам рассказал о заводах, которые мы поставили на паузу, мы не можем привезти оборудование. Я хочу, чтобы вы уяснили это сейчас, заранее, до того момента, как это начнет, как по цепочке, как цепочка домино случаться. Специально для того, чтобы поддержать людей в переквалификации, в поиске новой работы. В рамках своей академии, X10 Академии, я открыл канал в Телеграме, Оперштаб называется. Подписывайтесь на этот канал, получайте лайфхаки и конкретные рекомендации шагов, что делать уже сейчас, если тебя уже уволили, или ты предполагаешь, что тебя сократят, или, может быть, ты захочешь воспользоваться моментом и поменять свое место, может даже улучшить, да, свою работу. В общем, Оперштаб, X10 Академия, подписывайся. Я лично веду этот канал для того, чтобы быть на связи, ну вот буквально каждый час. Все, смотри мой канал и отправь этот канал всем своим родным, близким, бабушкам, дедушкам, детям отправь. Детям мы специально матюги запихиваем, чтобы дети смотрели, и дети тоже получали стимул, и не выросли человеками, которые не смогли, не выросли шариками, которые не признают реальность, не выросли послушными. И еще хотел добавить: не будь как поезд, не езди по одним и тем же рельсам, ну или как трамвай, знаешь, из депо вышел и вот по кругу там. В период кризисов, когда все рушится, все меняется, все пересобирается, просто необходимо задействовать свою природную креативность, которая есть. Вот и все. Если ты будешь повторять привычные тебе движения, которые раньше давали результат, ты потеряешь отведенное тебе время, чтобы среагировать, скорректироваться и подготовиться вот к этому, ну, к новому развороту. Смотрите, мы поговорили про людей, которые в найме, и разобрали плохие стратегии, которые приводят к травмам и гибели, да? Вот теперь мы поговорим про бизнес. Бизнесу сейчас будет очень тяжело. Людям, которые владеют компаниями, потом и кровью создавали это много лет, вот сейчас могут попасть в условия, когда там кассовый разрыв, кэшфлоу, и вот буквально чуть-чуть не хватает денег, а компания его идет банкрот. Это ужасно. На самом деле при этом не только разрушаются рабочие места, опять же, да, разрушается ценность, которая создана, разрушается душа и сердце этого бизнесмена, предпринимателя, тебя, который сейчас здесь. Вот конкретный пример. Школа. Офигенная школа. И владелец школы, который основатель школы, создал ее, он сейчас уезжает на ПМЖ. Сейчас же все куда-то уезжают. Вот она тоже. И школа остается бесхозная. Ну, без патрона, без фаундера, без предпринимателя. Педагоги просто в ауте, в шоке, родители в шоке. То есть начинают забирать детей из этой школы. Слушай, отличная школа валится на тартарары. Конечно же, я вижу эту школу, когда я хочу ей помочь застабилизировать, чтобы те рабочие места, которые были для педагогов, родители, которые получали отличную возможность, вот она школа, чтобы это сохранилось, чтобы не разрушилось. Вот конкретный пример, ребят. Поэтому я хочу тебе, бизнесмену, основателю своей компании, предложить помощь, поддержку. Смотрите, я сейчас создаю специальный штаб, ссылку тоже оставлю здесь в описании, да? Значит, проекты, связанные с недвижимостью, с инвестициями в недвижимость, зарабатывание на инвестиции в недвижимость, безопасные инвестиции в недвижимость, вот эти проекты я сейчас буду патронировать лично. Поэтому все, кто что-то строил, бизнес-центр большой, какую-то школу, садик, школа, садик вообще в первую очередь, да, пожалуйста,
подпишитесь на этот канал в телеграм-канале, напишите мне, я буду все изыскивать, любую возможность, чтобы помочь вам, поддержать, потому что сейчас я считаю своим долгом поддержать людей, которые очень много сил тратили и времени своего, и даже уже почти все реализовали, но попали вот в эту передрягу. Я не могу помочь всем людям, но я обращаюсь к вам, предпринимателям, бизнесменам. Ребята, займите активную позицию в отношении других предпринимателей, бизнесменов, кто попал в эту ситуацию. Если у вас есть кэш, у вас есть наставничество, у вас есть время, поддержите предпринимателей. В период кризисов разрушается огромное количество ценностей, которое было ранее создано. Знаете, как бы воду выплескивали, ребенка тоже выплеснули. Я вам говорю от всего сердца, пожалуйста, не дайте выплеснуть то ценное, что мы создавали ранее, сохраните его сейчас, нам очень это потребуется. И сейчас еще пару слов про то, какой бизнес сейчас потребуется. Многие, кто в найме работает или кто потерял существующую бизнес-нишу, этот блог будет для вас супер полезным, слушайте внимательно. Итак, сейчас так много иностранных компаний покинули Россию, сервисы отключили, закрыли офисы и так далее, да, что нам потребуется для того, чтобы жить и как мы хотели бы жить, плюс-минус все. Вот так вот, не что-то вот конкретно, да все потребуется, ребят. Поэтому это огромный шанс для людей, как в 90-е. Знаете, когда мы в 90-е начинали, вообще ни хрена не было. Любой кол втыкаешь, дерево прорастает. Люди привыкли к разным сервисам, штучкам, дрючкам, а их нету, они все закрылись, отлично, так это шанс. Втыкайте кол, стартапьте, начинайте. Или поддерживайте тех, кто ранее начал и попал в кассовый разрыв, объединяйтесь в партнерку и вместе продолжайте. Ребята, сейчас время новых 90-х. Это время для новых людей, для вас, для тебя, кто сейчас здесь сидит. Пускай у нас больше будет людей, больше бизнеса, больше рабочих мест и больше благосостояния. Все, ребят, на этом выпуск заканчивается. Я очень хочу, чтобы вы приумножали хорошее вокруг себя, тогда плохому места не останется. Я в огне, ум поглотил мой разум. Я в огне, горю в огне. Ты пользуй ум, чтобы не загореться заживо в этом аду.